стражу сердца по тоненькой нити любви достает мать, ваяя для сына букет, за листочком листочек, скрепляя в один, получается нежный и розовый цвет. Для чего ты ему всю себя отдаешь, позабыв о веселье, достатке своем? Каждый лист ты слезою своей промокнешь и молитвою крепкой их склеишь потом. Не услышишь ответа на этот вопрос. Мать, вздохнувши, поднимет свой взор в небеса. На ресницах свисают хрусталинки слез, что из сердца текут, обжигая глаза. И лишь вырвется вновь из груди тихий вздох, верой крылья его понесут к облакам, и опустится в небе у Божьих ног. Бог внимает молитвам и нашим слезам. Пряжу сердца любви, распуская на нить, мать с рождения ребенка в букет создает. И пока она будет молиться и жить, в каждый детский цветок всю себя отдает.